Привет, друзья! Если вы смотрите этот ролик, значит вы стали обладателем пакета погремушка от Volkswagen. Данный автомобиль был приобретен в 2020 году. Спустя полгода начались стуки сзади. Были неоднократные обращения к дилеру, но ничего не предпринимали, так как выявить не удавалось причину. У них всегда стук сзади, это значит упоры крышки багажника. Почему-то они всегда без всяких экспертиз ссылаются именно на эту проблему, говорят, что это распространенная причина, и то есть ждите, пока придут упоры. Причиной может быть не только упоры крышки багажника, но и стук замка заднего дивана. То есть на видео сейчас я вам все покажу, как от этого можно избавиться. Сука, муху съел. Итак, поехали. Вот у нас упор крышки багажника таким образом работает. Если разобрать, можно там увидеть пружинный механизм, но я этого делать не буду. То есть стуки все происходят вот именно из захождения этой движущей части. Дилер говорит, что пока не выпустили модернизированную версию этих упоров, менять их смысла нет. Я уже менял один раз, но это не помогло. И что я сделал? На просторах интернета я нашел, как вставляются эти же пластиковые проставочки. Взял вот такую пластиковую, можно вырезать из бутылки, из чего угодно, обычный пластик. И вставляется она между движущей частью и которая зафиксирована к крышке. Вставляем ее до упора. И вот видите, она уже плотно стоит, никуда не двигается, и за счет этого абсолютная тишина в салоне. В спинке есть замок, и вот этим механизмом получаются удары на кочках, вследствие чего происходит стук этого замка. Что мы делаем? Берем опять же такой же пластик. Если вы намотаете просто изолентой, у вас не решит проблему. Ее также сдерет, и нужно что-то попрочнее подматывать. Я решил вот так. И обматываем изолентой, желательно по краям. Много не делайте, так как спинка будет плохо закрываться. Так у нас получилась вот такая колхозная разработка. Но данный метод работает. То есть вот мы уже видим, сразу ее содрала, но стук пропал. Итак, друзья, я показал вам самые распространенные дефекты данного автомобиля. Как их устранять, решать вам. Все, всем пока.